рэперский путь. Потом они мне просто сказали: давай сядь, запиши. Я такой: хорошо. Сел, записал. И все. С 2011 года я просто сижу и записываю, всех свожу. Компьютер и USB микрофон. Я скажу, что я один из лучших. Не, ну как у себя, могут и здесь тоже записать. Мы все на нем выросли. Да. Бросает это дело вообще. Какие они крутые, это всегда так было, кстати. В основном рэперы появляются из-за того, что их бросают девушки. Тот, кто сводил рэп, в цирке не смеется, да? Ассаламу алейкум. Спасибо, что согласились сняться в нашем выпуске. И первый вопрос, который мы хотим задать, это с чего все начиналось? То есть откуда вы пришли именно к звукорежиссерству? Так. Путь был долгий. Вообще изначально, если прям копнуть глубоко в прошлое, где-то в начале нулевых годов у моего двоюродного брата был друг. Они по детству рэповали. Они тогда были подростками, а я был ребенком, мне, может, 1, 2, 3 класс. Короче, начальная школа была. И они рэповали туда-сюда. И первый свой текст я написал, вдохновившись песнями друга двоюродного брата. Ага. И вот потом я время от времени писал свои текста. Там, в 5 классе написал текст, там, в 3, 4, я не помню. И где-то к 2000... То есть где-то к классу 7 или 8 я уже написал свой полноценный текст. И потом с этого момента начался мой рэперский путь. Это какие года были? Так, ну это где-то, может, 7-й, 8-й, где-то в то время. И уже к 2000... Ну, мы раньше ходили с друзьями, писались на разных студиях. Мы то там, то здесь, но в основном у дяди Виталика. Короче, олдскульщики помнят его. Мы его назвали так, дядя Виталик Рекордс, можно сказать. Году к 2011-му там знакомые ребята открыли студию и меня туда позвали. Они сказали: приходи в гости, посидишь с нами, там туда-сюда будешь тусоваться. Я сказал: хорошо, я пришел. Потусил с ними некоторое время, и потом они мне просто сказали: давай сядь, запиши. Я такой: хорошо. Сел, записал. И все. С 2011 года я просто сижу и записываю, всех свожу. Хотя нет, я еще упустил кое-что. Где-то я еще дома записывался. Сам себя записывал на китайский микрофон за стусом. Вот это тоже, можно сказать, относится к пути такому. Вот тогда я писался и пытался что-то делать. Ну, тогда я ничего не мог нормально толком свести, но я пытался что-то делать. Серьезно сел с 2011-го, а не серьезно дома где-то с 2000, ну, того же 8-9, так, или 7-го, не помню точно. Ты учился ли этому, или это все самоучка? Самоучка был в начале. В начале? Да. Мы все делали методом научного тыка, как это называется, первое время, пока не появился YouTube. На YouTube, то есть мы уже начали подкреплять свои знания. Раньше я, когда первые выпуски смотрел, думаю: ну да, в принципе я так же делаю. Потом находил более-менее таких знающих людей на YouTube, потому что контент всегда рос. Мы смотрели YouTube, подкрепляли свои знания. И сейчас то, что я, допустим, также сижу, смотрю, я уже больше сижу, типа: ах, блин, я же так давно делаю, да? Твоя первая студия, и из каких оборудований она состоялась? То есть можешь подробнее рассказать об этом? Ну, начнем с того, что у меня никогда не было своей собственной студии. Никогда не было. Вот первая студия, которую организовали знакомые ребята, там был компьютер и USB микрофон. Аудиотехника AT2020. Все, больше ничего, по-моему, не было. А звуковой карты не было? Нет, был USB микрофон. Просто USB микрофон, да, напрямую. Ну и как бы там, соответственно, задержка большая, это уже звукорежиссеры знают. Записываешь, потом после того, как нажал на стоп, двигаешь дорожку, чтобы она попадала. То есть задержка очень большая была. Потом мы купили, кстати, эти же самые мониторы туда, на первую студию. То есть эти мониторы уже со мной
11 лет. Можешь рассказать, Рабочий. из-за чего? Качество или Ну, это звуковые мониторы. какой монитор? Да, это не просто колонки, это специально, чтобы слышать детальнее звук. Мгм. То есть, если обычные колонки, они просто воспроизводят, красят звук, ну, чтобы все звучало более-менее хорошо, то эти, они более наточены на то, чтобы слышать мелкие детали, которые можно было бы исправить. М. То есть, То данный есть это, момент... это мониторинг именно. Вот. Ага. А данный момент студия твоя или тоже считается что-то студия, и ты просто наемный работник, то есть, Нет. скажем, То же самое. то же самое? Напополам. Ага. То есть во всех почти студиях мы работали с кем-то. Где-то, может, я больше на кого-то работал, где-то, может, в мою сторону больше была власть, так скажем. Мгм. Ну, здесь мы как бы напополам. Да, тоже. Многие считают тебя лучшим звукачом в Кыргызстане именно. Твое мнение об этом? То есть, Я так не считаю. почему? Потому что я знаю, что есть звукачи намного круче. Мгм. То есть, во-первых, они образованные. Мгм. То есть они где-то имеют музыкальное образование, либо там что-то еще. У меня никакого образования нету. Все мое образование это тот же самый метод научного тыка и YouTube. Ну, говорят, что вот люди, которые самоучкой обучаются, и люди, которые прям профессионально обучаются, у них есть разница, потому что самоучки всегда на шаг впереди. Потому что у них свой интерес, который изнутри прям горит. Ну да, отчасти я согласен. Честно говоря. Я к тому говорил, что я не квалифицированный звукорежиссер. Мгм. Я просто самоучка, который прям трудился, да, вот именно, чтобы добиться таких результатов. Ага. Ну, мое эго мне не дает сказать, что я лучший. Если объективно оценивать, допустим, вот здесь трек мне не нравится, вот здесь нравится, да? Мгм. Типа, этот звукач мне не нравится, как он сводит, да. Если так проанализировать, где-то я лучше, но бывает, где-то я хуже. Мгм. Типа, допустим, какой-то трек другой звукач лучше свел, чем свел бы я. Мгм. Я это объективно признаю. Поэтому я не могу назвать себя лучшим. То есть ты не можешь назвать себя лучшим Нет, я не. в сфере сведения? Нет, да. Ага. И теперь Я скажу, что я один из лучших. один из лучших. Да. Но это самое главное. В данный момент с какими программами ты работаешь и какие ты советуешь, то есть другим тоже? Это Cubase 5, Cubase 5. Да, До сих тоже. пор на 5. рабочая лошадка. Это версия 2009 года. Да, я помню. Хотя сейчас появились там 10, 11, 12, там я не знаю. Мгм. Но мы живем в Кыргызстане, поэтому 5 Cubase. Не буду говорить почему. Правда, что человек там где-то у себя записал, а ты из этого сделал конфетку? Было ли такое? Ну, было. Было. И много раз, да, наверное, было? Не, ну как у себя, могут и здесь тоже записать? Не, есть такие люди, которые записывают там, где дешевле, да, попало, ну, где Мгм. попало, а потом приходит такой, может свести трек, типа так, чтобы оно звучало как у зарубежных рэперов такого. На самом деле на качество записи влияет очень много факторов. Допустим, акустическая подготовка Мгм. помещения тоже важная эта часть. Некоторые думают, просто хороший микрофон куплю, хорошую звуковуху куплю и все, качество будет супер. Нет. Влияет акустика, ну, то есть даже провода влияют, Мгм. коммутация вся. Если взять хороший микрофон, хороший микрофон и какой-нибудь самый китайский дешевый провод, то не будет такого обещанного качества, да? Мгм. Понял. То есть факторов много. А так, ну, в принципе, для простой прослушки, да, Мгм. я вытаскивал более-менее такой хороший звук. Хороший звук. Да, но это не всегда так получается. Мгм. И в данный момент у тебя из каких оборудований состоит здесь рабочие площадки? То есть, самое. Ну, ты Именно- про монитор рассказал, а микрофон, звуковая карта. Микрофон Rode K2 Ага, тоже рабочий лошадка. тоже рабочая лошадка. По идее, в профессиональных студиях должен быть парк микрофонов. То есть штук 5-10, ну, у кого какой бюджет. Это для того, чтобы разные голоса или... Да. Разные. Есть такое, что для кого-то подходит какая-то именно цепочка. Вот этот микрофон, вот этот
вот эта звуковая карта, вот этот преамп. То есть, допустим, если из этой цепочки что-то убрать, поменять, то результат тоже может быть. То есть это тоже влияет, да? Да, все влияет. Я же говорю, факторов много. Факторов Даже много. погода за окном может повлиять. А из звуковой карты у тебя же? Звуковая карта у нас Steinberg UR44. Ага. Ну, Steinberg это немецкая фирма. Ну, Кто-то слушай. говорит Steinberg, я не знаю. Я говорю Steinberg. Вот. Преамп, который сейчас не работает, к сожалению. Ага. Ну, в принципе, все. У нас здесь много чего нету. А это микшер? Или Нет, что? это подставка. Это подставка. Это эквалайзер, как бы Эквалайзер? из хай-фай системы Ага. какой-то. Просто друг сказал, нужна, я такой, ну ладно, давай под монитор засуну. А вот теперь вопрос. В зарубежных студиях, где там записывают рэперы, у них там куча оборудования, которое прям всю комнату занимает. А у нас в Кыргызстане есть такие студии, которые прям хотя бы на минимальном ихнем уровне. Я не был там, но вроде у Нурбека Атабекова прям такая студия с кучей железа. Именно физического, да? То есть то, что сейчас здесь находится, и то, что у него там находится, отличие из-за чего? Это то же самое качество, в первую очередь, да? Там, если углубляться, то Очень много. очень много нюансов. Допустим, есть физические такие плагины, те же самые эквалайзеры, которые есть и в софте, VST, в компьютере. Но как они выполнены, тоже могут быть различия. Есть много, допустим, есть компрессор, и есть аналоги именно виртуальные. Есть много фирм, которые делают такие аналоги. И эти разные фирмы могут тоже по-разному делать. То есть один компрессор может звучать по-разному, да? Это, я же говорю, если углубляться, это очень такая... То есть тонкостей очень много. Да, очень много. Очень много. А так, в принципе, если, как у нас, взять сетап такой стартовый, этого пока что достаточно, чтобы выводить такой более-менее хороший звук. То есть для начинающих рэперов, которые хотят записывать, или звукорежиссеров, им достаточно микрофон, звуковая карта, хорошие мониторы и компьютер. То есть 4 фактора. Акустика. И акустика, да. И вот 5 факторов, и все, они могут там хотя бы полноценно нормально. Не факт. Профессионализм нужен. Ну и вот, допустим, я несколько треков прям очень хорошо свел. Я вот сравниваю с зарубежными треками, то практически одинаково звучит. Иногда, наоборот, вниз скатывается. Типа переслушиваешь, блин, я бы мог здесь вот так вот сделать, вот так. Ну и в принципе, если так взять, тоже, опять же, много факторов, разных факторов. 3 крутых рэперов у нас в Кыргызстане. Просто каждый рэпер хорош в своем стиле, допустим. У них свой стиль, да, есть свой стиль. Вот, допустим, у нас есть Элзи. Это, вот в прошлом интервью я его не упомянул, но в этот раз я упомянул. Типа он олдскульщик. У него, во-первых, от природы голос очень такой своеобразный. И лирика. То есть текста. Да. Типа в своем жанре, мне кажется, лучше него нету. Потом перекинуться, если на новую школу. Кто у нас там? Лухманапу, Бакр и там еще много ребят. Типа в своих жанрах, в своих стилях они, по-моему, самые крутые. Вот. И тяжело сравнивать один стиль с другим, да? Поэтому таких у нас очень много талантливых, достойных ребят. И топ, может быть, 3 лучших рэперов зарубежных, которые ты слушаешь и которых ты прям восхищаешься. Я всегда восхищался Кертисом. Кто это Кертис? 50 Cent? Да. Типа мы все на нем выросли. Да. Также Eminem. Также... Да их много. Их много. То есть тех, кого мы слушали, на чьих песнях мы выросли, их много. Ну, вот я в прошлом интервью тоже назвал Eminem, 50 Cent и Tech Nine. А так там еще там Busta Rhymes, Twista, я не знаю, Nelly. Сейчас я всех даже не вспомню. Типа много крутых там, T.I.
я даже не вспомню сейчас. Можешь рассказать свой прайс-лист на данный момент? Сколько стоит запись, сколько стоит сведение трека, ну и битмейкинг, может быть, у тебя есть? Час записи 1000 сом стоит здесь. Ага. А именно сведение от 3,5 и выше. Ну, в среднем сведение 5500. Сейчас я вам могу даже показать. Так. Есть ли будущее в наших, то есть кыргызского рэпа? Какое будущее ждет? Будущее уже делается прямо сейчас. Прямо сейчас. Да. Если каких-то лет 5 назад у многих не было перспектив, то сейчас появился стриминг, и сейчас все хотят зарабатывать с прослушиванием официально. Поэтому будущее есть. Он у нас вот эти, которые сейчас номеры 1, вот они доказывают, да? Если не сложно, ты можешь показать нам процесс? Ну, коротко и ясно. Как было до и после. Сведение? Да. Всем привет, с вами Dog Dale, я являюсь звукорежиссером студии The First. И я превращаю это... Подойди ко мне, малыш, и услышь мои слова. Я расскажу о том, как я люблю тебя. Вот в это. Подойди ко мне, малыш, и услышь мои слова. Я расскажу о том, как я люблю тебя. Подробности у меня в профиле. Кого ты можешь рекомендовать на следующий выпуск, на наши съемки? И кого ты можешь пригласить на съемки? О, нифига себе. Да, у нас такие правила. Это очень неожиданно. Именно в твоей сфере. Именно в моей сфере? Да. Ух ты. Я не знаю, может, Лёва, МК. Кто еще? Саламат, кстати, звукач тоже старый. Саламат? Да. Вот он вроде сводил Джакса. Ага. Вот эти последние песни. О нем тоже мало кто знает. Я могу потом его скинуть в контакты. Ага. Все хорошо. И теперь совет начинающим рэперам, звукорежиссерам, то есть кто только начинает. Бросает это дело вообще. Нет, чтобы быть звукачом, нужны стальные нервы и усидчивость. А нет, этого мало. Нужно стремление, нужно много чего еще, да? Можно бесконечно перечислять этот список. А чтобы быть рэпером, что нужно? Попадать в бит, во-первых. Вообще знать, зачем ты это делаешь. То есть многие раньше ходили, хочу быть рэпером, а зачем? Чтобы там быть знаменитым или чтобы что-то донести. То есть у тебя должен быть вектор, должна быть цель. Даже целью может быть просто там скинуть другу, чтобы он оценил, да? То есть важно всегда знать, зачем ты это делаешь. Хотя, может, и не важно, что я несу, да? В основном про что пишут наши рэперы? Какие они крутые, это всегда так было, кстати. Это всегда так было. Да, всегда рэп был о том, что Я у крутой. нас много проблем, либо я крутой, либо меня бросили. Ну, типа такого, да? А так, конечно, тем много было. Сейчас наши патриоты пишут про Кыргызстан, там, про землю. Гангстеры пишут про то, что они гангстеры. Ну, типа такого, да? Такая шутка есть, то, что в основном рэперы появляются из-за того, что их бросают девушки. В папке, где есть песни, то есть готовые за всю историю студий, у меня там, наверное, процентов как минимум 10-20 есть треков, которые именно Про любовь? таким способом и были записаны. Угу. Типа, сейчас у меня в голове одна песня есть. Один чувак пришел, посвятил песню моей одногруппнице, да? Стал рэпером из-за того, что его девушка бросила. Самые казусные и смешные истории или там, случаи, именно когда во время записи или сведения трека, то есть какие у тебя были? Там у нас каждый раз что-то случается. Каждый раз. Почему? Вот, допустим, мы в первые несколько лет угорали прям жестко над кривыми текстами, там, над какой-то подачей. Угу. Сейчас уже не до смеха, потому что мы привыкли все это слышать.
как говорится, типа тот, кто сводил рэп, в цирке не смеется, да? Есть такое слово, да, у вас? У звукачев? Да, типа такого. И вот каждый раз что-то раньше и происходило, было смешно, либо грустно. На каком языке больше пишут? На кыргызском или на русском? Или это 50 на 50? На русском пишут. На русском в больше, основном, в основном. да. На крымском пишут, на английском пишут, на итальянском кто-то писал, на французском, на немецком. Короче, на китайском кто-то что-то делал. То есть на разных языках, да, все это было. Ну, в основном на русском. Да. В основном на русском. Адиль, спасибо. Все, Ага. Удачи вам и успехов творческих. А так, и потом. Да. Все. Спасибо.